Как я управляю мотоциклом одной левой. Всем привет, меня зовут Даша, и сегодня я покажу, как я езжу на мотоцикле с травмой правой руки. О май гад! На самом деле иногда сложнее надеть или снять перчатку, чем управлять мотиком, но я и с этим научилась справляться. Минутку, сейчас покажу. Берем свою правую руку в другую руку и крепим ее на клепон и газуем. Все очень просто, да? Ну, для вас, для меня нет. На самом деле, я уже давно не управляю мотоциклом одной рукой. Правая отвечает за очень важную работу, за работу ручки газа. И это одно из немногого того, что я научилась делать вновь своей рукой. Это же здорово. Что меня не убило, сделало меня сильнее.